Я бывший игрок футбольного клуба Одесса, ныне защищающийся в цветах черкасских мап. вниз, вопрос вам, чего, на ваш взгляд, не хватило команде в сегодняшней встречи для того, чтобы одержать победу и приехать из Одесского региона с двумя победами? Ну, меньше потерь надо делать в первой половине, у нас было 14 потерь. Нельзя начинать играть, когда мы уже проигрываем 10 очков, и тогда начинать упираться в защите надо с самого начала так играть. Конечно, очень обидно вот так, именно вот так проиграть, но это нельзя никого пальцем тыкать только на себя. Скажите, пожалуйста, сказался ли поединок в Южном на сегодняшней вашей игре? Возможно, команда была просто в приподнятом настроении и не ожидала такого сопротивления вот того самого чемпионата? Я мы готовились к этой игре, так как мы к всем играм готовимся. И не было такого, что мы знали, что здесь все игроки у нас здесь играли, Суперлиге уже давно играют, мы все знаем, что вот здесь сложно играть. И Тем более, все и знали, что да, я здесь играл. Все знают, что здесь очень серьезные игры, так что никто не расслабился. Просто так получилось. Есть ли вопросы к Денису? Obrigado.